Укадсабака анналь авдаля антарудда тафауб мастатат. И мы уже до этого говорили, что лучше вообще приостановить, как мы сказали, путем того, что ты прикусываешь нижнюю губу. Файлям тостаты фада яда каляфам. Если у тебя не получается так, то уже прикрой свой рот своей рукой. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. С позволения Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля продолжаем чтение книги Шарх Рияд Салихин. Мы дошли до 4-го тома, 442 страница, 883 хадис. Ван Аби Муса ради Аллаху анху каль. Абу Муса, да будет довольным Аллах, рассказывал: Кана аль-ягуду ятаатасуна инда Расулилляхи саллаллаху алейхи вассалям. Абу Муса аль-Аш'ари ради Аллаху рассказывал, что иудеи часто делали вид, что чихают в присутствии посланника Аллаха саллаллаху алейхи вассалям. Ярджуна ан якуля лахум. То есть, почему они так делали? В надежде на то, что он скажет им «Ярхамукумуллах», потому что они знают, что он посланник Аллаха. Аллах говорит в Коране: «Ярифуна кама ярифуна абнаху». Они знают его точно так же, как знают абнахум своих сыновей. Фаякуль, чтобы он сказал «Яхдикум Аллаху юслиху балякум», или же чтобы он им сказал: «Да поведет вас Всевышний Аллах по прямому пути и исправит ваше, или же исправит ваше положение, или же приведет в порядок ваши дела». Следующий 884 хадис. Аби Саид аль-Худри ради Аллаху анху. Абу Саид аль-Худри, да будет довольным Аллах, рассказывал: Каля Расулуллах саллаллаху, посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям говорил: «Иза тафаба ахадкум фальюмсик бияди аля фиги ва инна шайтана ядхулю». Если кто-либо из вас захочет зевнуть, пусть покроет рот рукой, ибо иначе шайтан обязательно проникнет в него. Хадиль хадис, шейх Мухаммад ибн Салих аль-Уthаймин говорит, эти хадисы фи баяни ма юстахаббу индалютас, в которых разъяснение на то, что следует делать при чихании. Уқад сабака баяну шай мин залик, мы уже о чем-то из этого говорили. Минха хадис Аби Хурайрата анна Расуль Аллахи саллаллаху алейхи вассалям кана ядау ядаху фабаху аля ваджи ауля фамихи мин аждан яктума саут. Из этих хадисов было то, что было упомянуто Абу Хурайра, да будет доволен Аллах, то, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма во время чихания ложил свою руку или же свою одежду на свое лицо или же на свой рот, саллаллаху алейхи вассалям, для того, чтобы приглушить звук. И они заатаст фада фаубака уядака аля фамик хатта йохфада ассауту. То есть, если ты чихаешь, то либо одеждой, либо чем руками прикрой свой рот для того, чтобы не издавать громкий звук. وَاسْتَحَبَّ الْعُلَمَاءُ رَحِمَهُمُ اللَّهُ أَنْ يَضَعَ الثَّوْبَ عَلَى وَجْهِهِ مِنْ أَجْلِ أَنْ لَا يَخْرُجَ شَيْءٌ مُسْتَغْفَرٌ مِنْ أَنْفِهِ. И многие ученые сказали, или же некоторые ученые сказали о том, что является желательным прикрыть чем-то из одежды, для того, чтобы не вышло ничего из одежды. Как одежда имеется в виду? Платок, салфетка и так далее и тому подобное. فَالْغَالِبَ أَنَّهُ يَخْرُجُ مِنْهُ شَيْءٌ فَلَا يُشَاهَدْ إِذَا كَانَ قَدْ غَطَّاهُ. И поэтому в основном, или часто бывает, что человек, часто бывает, когда человек чихает, действительно что-то выходит из его носа, но если он прикроет это чем-нибудь, то иншаллах та'аля, то есть ничего не выйдет. Точно так же может быть по причине чихания и от человека, то есть распространяться или выйдут какие-то заразные болезни, и перейдут с дозволения Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля на кого-то другого. И поэтому если ты собрался чихать, то прикрой либо частью своей одежды, или же, вот арабы платок же носят, гутра называется своей гутрой и тому подобное, лицо, чтобы были эти две полезные вещи. ثم ذكر حديث أبي موسى أن اليهود كانوا يتعاطسون عند النبي صلى الله عليه وسلم. Потом автор رحمه الله تعالى упомянул хадис Абу Мусы, то, что иудеи يتعاطسون عند النبي صلى الله عليه وسلم делали вид, как будто они чихают у посланника Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям. Yani يتكلفون العطاس, то есть вызывали в себе чихание. Ля Расуль Аллахи саллаллаху алейхи ва саллям якуль ярхамукум Аллах, может быть, то есть или в надежде, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям скажет им: да смилуется над вами Аллах. Ляннахум я'лямуна набия ва аннаху наби, потому что иудеи знали, что он действительно является пророком.
«Уанна да'ватаху мустаджаба», и то, что Аллах субхану ва тааля отвечает на дуа. «Фаятасуна индаху ляжли ан якули», поэтому они чихали у него, чтобы в надежде, что он им скажет: «Ярхамукум Аллах, алейкум ассалям, да смилуется над вами Аллах, валякинна уля якулю залик». Однако Пророк сам этого не говорил. «Лянн аль-кафира ля яджуз ан юда ляху бир-рахмати валяль биль-махфирати, лякин юда ляху биль-хидая». Потому что за неверующего нельзя просить милости или прощения, однако мы просим за него, чтобы Всевышний Аллах субхану ва тааля вел его по прямому пути. И поэтому, если они чихали, то им говорил, и говорили они альхамдулля, он и говорил: «Яхдикум Аллаху ислаху балякум». Да поведет вас по прямому пути Аллах и да исправит ваше положение, или же приведет в порядок все ваши дела. И поэтому, если какой-то неверующий человек, находясь рядом с тобой, чихнет, «Вакаль альхамдулилля», и скажет: «Хвала Аллаху», «Ля такуль ярхамукала», не говори ему: «Да смилуется над тобой Аллах», «Куль яхдикум Аллаху ва ислаху балякум», скажи ему: «Да поведет Аллах тебя по прямому пути и да исправит твое положение, или же приведет в порядок все твои дела». Камакана набию саллаллаху алейхи вассалям ефалю зали, как это делал пророк саллаллаху алейхи вассалям. Сума закара ма раваху Муслим мин фи'ли расулилляхи саллаллаху алейхи вассалям, также упомянул то, что передал Муслим из действий пророка саллаллаху алейхи вассалям во время зевания, аннаху амара бивада ляйта альфам, то, что он приказал прикрывать рот рукой. Окад сабака анналь авдаля антарудда тафауб мастатат, и мы уже до этого говорили, что лучше вообще приостановить, как мы сказали, путем того, что ты прикусываешь нижнюю губу. Файлям тостаты фада яда каляфам. Если у тебя не получается так, то уже прикрой свой рот своей рукой. Лянна шайтана и далям тада яда каляфамик ядхакумик. Потому что шайтан, если ты не прикроешь рукой, смеется. Уаядхулю фиджауфи кайден. И может в тебя также зайти, братья. Может в тебя также зайти. Вадульят химаятулляк. И поэтому, если ты закрываешь рот рукой, то этим самым ты оберегаешь себя минан ядхуля шайтану фиджауфик, чтобы шайтан не проник в тебя. Валлаху аль-муаффик. Просим у Аллаха помощи. И, соответственно, в этом тоже баракаллаху фикум очень важное замечание родителям. Родители, баракаллаху фикум, обучайте ваших детей этим вещам. То есть, когда они зевают, прикрывать рот и так далее и тому подобное, чтобы это не стало причиной, во-первых, чтобы шайтан над ним смеялся, во-вторых, чтобы это не стало причиной преткновения шайтана ваших детей. Валлаху аль-муста'ан.